Если вам звонят мошенники, вот вам секрет от наших бабушек, как они боролись с мошенниками, что они им больше не звонили. Все, что вам нужно сделать, вы спокойненько поднимаете телефон, соответственно. И вот таким вот образом, аккуратненько, налаживаем тазичек сверху, любой, какой у вас есть. Парочку секунд им вот так вот отвечаем. И после этого мы спокойненько можем поднять крышечку. И что наступает? Наступает тишина. Больше вам никто не звонит и не беспокоит. Все, что вам нужно иметь всегда с собой, это обычный тазик.